Друзья, товарищи, сопалатники, всем привет! Сегодня возвращение блудного сына, а точнее закончился отпуск, закончился летний сезон, закончилось время отдыха, и поэтому можно постепенно возвращаться снова к обзорам ароматов. Я очень надеюсь, что все вы тоже хорошо отдохнули, и можно будет с новыми силами снова пускаться во все тяжкие на работе, в учебе и тому подобное. По традиции сначала покажу то, что прилетело. Здесь просто огромная какая-то куча всего стоит. Начну, наверное, с чего начать? Хронологически? Ну да, наверное, хронологически. Я все-таки решил, что мне нужен снова этот парфюм. Я в какой-то момент отдал его отцу и посчитал, что зря это сделал, купил себе снова. Это золотой One Man Show Богарта. Немногие понимают этот аромат. Как мне кажется, очень крутая работа на тему таких каких-то индийских благовоний, связанных с пауэрхаусами 80-х по типу Куруса, Лапидуса, Пором и так далее. Прекрасный парфюм. Второе, что прилетело, это ходили, загорали. В какой-то момент, в очередной раз, при попытке нанести на себя аромат, жена разбила Vanilla Vibes. Представляете, 100 мл, почти 100, там, я думаю, порядка 90 мл просто в прихожей разлетелось вдребезги, пропахло все. У меня до сих пор пахнет моя спортивная сумка этим Vanilla Vibes. В общем, как вы понимаете, уже больше не хотелось покупать Vanilla Vibes, потому что, насточертел этот запах, уж если говорить откровенно. Поэтому решили взять что-то подобное, но вот попался Curacao Bay. Это похоже, солнце, какой-то кокосик, ванилька, куча фруктов. Это что-то такое, будто крем для загара, вот такой, знаете, может быть, запах кожи на море с кремом для загара. Очень классный парфюм. Здесь 30-очка. Я думаю, что на этот сезон, а может и на следующий даже хватит. Здесь концентрация H Parfum. Покупали в Ревгоше за что-то 4000, по-моему. Не особо дорого. Далее, я, честно говоря, не вспомню историю приобретения этого парфюма, почему мы его взяли. В общем, очень понравился. Тоже жене взяли гелиотроп от Этро. Классный, такой марципановое мороженое, будто бы, знаете, мороженое с миндалем, может быть, с фисташками. Если будет интересно, тоже обзорчик сделаю. Далее у нас, я в какой-то момент, одни из соседей, у нас новый жилой комплекс. Есть соседи, которые интересуются парфюмерией, и вот девушка продавала кучу парфюма, я в том числе себе купил, задублил Morning Chess, чему просто несказанно счастлив. И Джо Малон, это Уд Бергамот. Уд Бергамот, если вкратце, это что-то, это вообще не Авентус, но это что-то построенное будто по тем же лекалам с середины цитрусов, потом что-то связанное с цветами, сладковатое дерево, немножко дымное внизу. Если будет интересно, я сделаю на него обзор, причем аромат вышел в 2010 году, как и Авентус. Очевидно, витала вот эта идея, и просто кто-то выстрелил, кто-то не очень выстрелил. Но, насколько я понимаю, это достаточно получившийся аромат, и его любят, и кто-то прям носит его в качестве signature scent. Мне понравилось очень сильно. Я, правда, поставил его на полку жене, у меня просто ставить уже больше некуда. Но, в общем, классный парфюм. Следующее, что я в какой-то момент, все не упускает меня идея найти свои идеальные такие соленые деревяшки, знаете, как вот кто-то когда-то описывал Hamburger Showers и рассказывал, это будто бы сундук очень старый, деревянный, с какого-то, видимо, затонувшего корабля подняли со дна морского, океанического, может быть, даже вот он пропитался этой солью, пропитался морскими гадами, на нем налипшие мидии, водоросли, и вот вы открываете этот сундук и запах, который изнутри этого сундука веет вам в нос. Вот это примерно то, что хотелось бы мне найти. Мне пока не получается это найти. Ходил снова и снова, заходил в том числе в наши офлайн-магазины, известные сети. И в какой-то момент в Ревгоше девушка показала вот этот парфюм. Это вообще не про море, но показала она в контексте моего поиска того морского аромата.
Это просто невероятная круть, мне кажется, это мой новый signature scent будет. Я не уверен, что будет именно им, потому что очень много новых ароматов, классных парфюмов, и я даже не знаю, у меня глаза разбегаются, какой именно себе, какой именно будет самым любимым из вот этих новых любимок. Поглядим, в общем, это фордовская кожа типа тосканки, но только не с малиной, а с зеленью. Где-то пробегает призрак Hamburger Showers. В нем можжевельник в самом начале. Дальше вот эта кожа, дымность. Еще ниже можно будет что-то услышать похожее на интерлюд. В общем, очень крутая штука. Я себе взял целую сотку. Кстати, тоже была по акции. Стоила, по-моему, 5 за сотню. Да. По-моему, 5000 за 100. Так стоило что-то типа 6,5, что ли, за 100 в Ривгоше. Мне очень нравится, буду носить. Единственное, что немножко смущает, это то, как выполнена крышка. Я не знаю, как так можно было сделать. В общем, он не без крышки, это крышка. То есть это вот такая крышка, которая повторяет пульверизатор. Что они хотели этим сказать, что я теряюсь в догадках. Но сам парфюм просто зачетнейший. Прекрасные данные, если будет интересно, сделаю. У меня свербило в голове о том, что я постоянно снова и снова возвращаюсь к теме Club de Nuit Intense Men. Продолжаю как-то заочно сравнивать в том числе им, и в какой-то момент я увидел обзоры на западные фрагрантики, у нас почему-то этого нет, поэтому я думаю, наверное, следующий обзор будет на него. Вышел в конце этого года версия Pure Parfum, не лимитка. Лимитка отгремела, наверное, собрала все соки, собрала все денежки, которые должна была собрать, и они выпустили уже теперь нелимитированную версию того парфюма, лимитки, в обычной упаковке, но в 150 мл. Я купил его, называется Parfum, кто-то пишет Pure Parfum, кто-то пишет Parfum, это одно и то же. Pure Parfum просто написано большими буквами на коробке, внизу концентрация парфюм. Говорили, что он более гладкий, нежели туалетка, нежели парфюмерка. Ну, я сейчас на руках у меня туалетки нет. Я свой от Левант у меня было, по-моему, 2 раза по 10. Я в итоге его выбрызгал. И сравнить с туалеткой нет возможности. Но в сравнении с другими клонами, ну, это приблизительно уровень Фраппена, уровень Зебры, уровень этого Неро, Мазолари Неро, и он не дотягивает, конечно, до каких-то нишевых брендов. Но сам по себе запах неплохой, прям даже сказал бы хороший, 150 мл, это в принципе хватит на всю жизнь, я думаю, учитывая, что у нас у всех есть много парфюмов на полках. Действительно стойкий, нанеся один раз утром, можно больше не волноваться, в течение всего дня он вас не покинет. Хорошая покупка, я купил, у меня на SpellSmell были еще бонусы какие-то, скидка была, я купил, мне вышло что-то около 6,400, по-моему. Ну, в общем, совсем недорого. Мне кажется, они на тот момент еще не успели поднять ценник, я думаю, сейчас, наверное, уже подняли, сейчас, наверное, уже около 8, если нет, то кто хотел, пожалуйста, покупайте. 6000 приблизительно. Следующее. Мне очень понравилось, это Reine de Nuit, как правильно читать, не уверен. Это не немецкий, это все же, наверное, французский. Reine, наверное, читается de Nuit, королева ночи. Судя по названию этого парфюма, понимаешь, что это скорее женский аромат. Королева все-таки, а не король. Это очень темная такая роза, будто бы роза с удом, роза с каким-то деревом. Такая, можно сказать, немножко возрастная, такая шипрящая роза. Мне очень нравится, очень здорово. Купила я это жене. Она сказала, что ей темновато и что немножко слишком насыщенно, а это концентрация экстракт de parfum. В общем, все как мы любим, это очень интенсивно. Пахнет здорово, это не выводится с одежды, не дай бог вы нанесете больше, чем один пшик, просто не выведется, очень дорогой аромат, посмотрим, что мы с ним будем делать. Ну, я, наверное, уговорю жену его оставить себе, как оставили тот же самый Tom Ford черную орхидею, потому что, ну, грубо говоря, дорастет. Следующее, это еще не все. Следующее, у нас какой-то момент я подумал, блин, я мало внимания уделяю Элизиуму.
потому что классный аромат, он мне в какой-то момент прям понравился. Он, если сравнивать, если забыть про вот эту всю мишуру и сравнивать только ароматы, то, мне кажется, даже Elysium поинтереснее Авентуса. Если мы говорим про вот этот свежачок, мужской свежачок, который звучит дорого, который транслирует какую-то дороговизну ингредиентов, ладность своего звучания, может быть, кошелек владельца, кому как нравится. И я думаю, надо взять какой-нибудь заменитель для того, чтобы его поносить. Вот как я делал с Bleu de Chanel, я покупал наш Bleu Foncé, просто чтобы понять вот этого формата, вот этой направленности аромата, они мое или нет. С Bleu de Chanel я понял, что это скорее не мое. Мне просто не нравятся вот эти зудящие какие-то такие ладан, амбро-деревяшечно-цитрусовые вот эти парфюмы, которые мимикрируют под нечто акватическое, чем не являются. Здесь та же самая ситуация. Я посмотрел на западной фраге. Опять же, у нас почему-то нет этих обзоров. Я думаю, если кому-то будет интересно, я это сделаю. Это один из его клонов. Мне очень нравится, как выглядит его флакончик. Он сразу говорит, я клон этого Elysium. Называется аромат Imperium. Бренд Fragrance World. Стоит копье. Я купил даже 2 флакона, у меня так получилось. Я заказывал на Озоне и на Wildberries. На одном из них чего-то они там затормозили, и я думаю, ну, наверное, его там нет в наличии, либо слишком дешево, они хотели мне его продать и посчитали, что не стоит этого делать. В общем, я заказал на другом, и в итоге они пришли мне синхронно. В общем, у меня два флакона есть теперь этого. Я не знаю, нужно ли мне 2 флакона, но совершенно точно вот этот зуд по Элизиуму, вот этот парфюм может унять. Если не прикапываться к ингредиентам, эта штука стоит 1500 рублей, даже меньше, чем 2000 рублей он стоит. Чтобы унять зуд и вспомнить, как звучит Элизиум, этот аромат помочь может. Качество ингредиентов, конечно, не надо ожидать, что это будет что-то на хотя бы пятак или чуть-чуть больше, но я бы сказал, что это, наверное, где-то в районе качества того же самого, что дают нам клоны Авентуса, вот в тех же самых там 3-4 тысяч, тот же Club de Nuit Intense Men в туалетке, ну, приблизительно такое же качество, может быть, чуть-чуть получше. Продолжая поиски, это еще не все, продолжая поиски своего лучшего соленого аромата, я наткнулся вот на вот эту штуку, это от Левант, я себе взял, у нас недалеко есть магазин от Левантов, я вот где-нибудь здесь будет название, скриншот флакончика. В общем, это что-то такое по типу нишевой версии, наверное, парфюмерки Acqua di Gio. Здесь нет акватики, здесь скорее именно соль, вот как Eau de Parfum новый вышел. Вот я бы сказал, что это, наверное, чуть более сладкая версия того Eau de Parfum. И похоже на, опять же, здесь будет на что похоже. Calvin Klein, все время забываю название этого парфюма, старый парфюм на тему акватики у них был с кучей фруктов, его перестали выпускать. У них все время какие-то ароматы на тему приятных чувств, какие-то эйфория, у них еще какие-то названия, в общем, у меня все время вылетает из головы. Прикольный парфюм, но он стоит каких-то бешеных денег, полноразмер покупать себе не буду, но в качестве нишевого варианта Acqua di Gio Eau de Parfum, например, да, или парфумы, например, очень даже неплохо. Подкатываемся к той теме, о которой сегодня будем говорить. В какой-то момент мы с женой забежали в космотеку. У нас 2 космотеки не очень далеко. Одна на Тверской, другая где-то в районе Чистых прудов, по-моему, на Сретенском бульваре. И с очень приятной женщиной начали разговаривать и решили, в общем, она показала один парфюм, второй парфюм, третий. И в какой-то момент мне вот этот вот красавец просто запал в душу, и я понял, что без него жить я не смогу. Это Autre Coudin, Autre Coudin, вот так это называется, Autre Coudin. Называется на французском языке Autre Coudin, переводится как самоуверенный. Это Histoire de Parfum, их 15-миллилитровый флакончик. Они по-разному в разных линейках, у них есть там половинка, четвертинка, полный. Вот эта пятнашка, получается, это 8-я часть, 15 на 30 и на 4, да? 8-я часть полного флакона. Но по сути вот он
у него отличная презентация, он вот выглядит как полноценный флакон. Мне кажется, в большинстве случаев для того, чтобы познакомиться с парфюмерией Histoire de Parfum, там очень много классных парфюмов. Вот это вот их фирменного, я даже не знаю, как это назвать, это не travel, ну просто небольшой флакон. Вот этого минимального флакона может хватить, можно понять, насколько он подходит. Чуть больше, чем 5000 обошелся. Это их верхняя линейка, там 3 аромата. Анапарт, по-моему, называется линейка. Анапарте. На что похоже? Похоже на нишевую версию вот этого золотого Богарта. Это что-то невероятное, какие-то фрукты, там заявлен ананас. Я бы сказал, что это какой-то малиново, может быть, вишнево, какой-то замес с какими-то восточными, вот, благовонными, опять же, мотивами, и туда же примешиваются вот эти пауэрхаусы 80-х, типа Кураса, типа Теда Лапидуса, типа Антея, типа Фьюрио от Богарта. В общем, вот это все, это невероятно красиво звучит, и оно звучит более современно, нежели те ароматы. В конце, особенно на коже, звучит животинисто. Вот еще один кандидат на пост одного из любимых парфюмов и Signature Scent вообще. Кто захочет, сделаю обзор. Что-то невероятное. Все, давайте теперь. И мне огромное количество всяких мини-пробников дали. Экстракт Гнимеда, миньку Анцелад, B683 экстракт. Это что такое? Irreverent. Это еще один парфюм этой версии. Это что такое? Это Анцелад. Еще там что-то. Зубной пасты надавали. В общем, мы купили флаконы, нам примерно еще наполовину этой же стоимости надавали всяких пробников. Буду разначивать. Очень интересно. Особенно B683 экстракт и Ганимед экстракт. Мне прям интересно, на что это будет похоже. Все, давайте теперь на тему того аромата, зачем я вообще начал этот обзор. Я его решил все же обозреть, потому что несколько раз меня просто в комментариях любители просили сделать обзор на этот парфюм. С чего все началось? Это One Man Show, Wood Edition, как все понятно из превьюшки. С чего все началось? В какой-то момент, мне было, наверное, лет 15, я ходил по магазинам, думал, надо, наверное, какой-то парфюм себе иметь. Я совершенно этим не увлекался, не занимался. Мне было неинтересно, и мы с подругой в какой-то момент зашли живя не в Москве, мы зашли в наш местный парфюмерный магазин у себя в районе, и я услышал вот этот парфюм. Мне тогда показалось, что это что-то связанное с каким-то кремом, с благовониями, с какой-то негой, какой-то расслабленностью, что это очень красиво. Это действительно красиво для носа, который не любит нишу, никогда ее не обонял или не собирается особо обонять. Это очень, очень приятный парфюм. Единственное, только вы должны любить старой школы ароматы. Вот, я влюбился в этот парфюм, потом его продали, я не смог его быстро купить, все-таки в 15 лет у меня не было денег особо сильно, мне почему-то показалось, что он дорого стоит. И я бегал за ним, наверное, лет 5. Я пытался понять, он ли это, я искал, в итоге в какой-то момент нашел, его себе купил. Он мне очень долгое время нравился, и я понял, что на самом-то деле это не один аромат, это аромат целой линейки, и начал просто ее скупать. Узнал об этом парфюме я, о золотом Богарте, раньше всего, и я только потом понял, что это один из фланкеров, совершенно не похожий на оригинальный One Man Show, который был выпущен в далеких, по-моему, начале 80-х, может даже... Хотя нет, в начале-середине 80-х. И я начал скупать все ароматы этой линейки, какие были. На тот момент это был классический One Man Show, на тот момент это был золотой, это был рубиновый, Ruby Edition, красный, и это был зеленый Emerald. И вот это была удовая штука. Я их прям набрал себе, целая когорта у меня стояла. Я почему-то думал, что они все у меня вызовут какие-то невероятные эмоции. В итоге золотой
Как вы видите, я снова себе его купил, не смог без него жить, все-таки ну, классный аромат и за свои деньги, да и вообще классный парфюм. Зеленый, я посчитал, что это что-то невероятно ужасное, это просто зеленая какая-то вровеглазная, химозная отдушка, вы даже не понимаете, что в нем есть, в общем, что-то совсем плохое. Красный чем-то похож на вот этот, на золотой, но, как мне показалось, он намного менее харизматичный, там он, в общем, яблоко с ладаном, тоже достаточно химозно. Я уже тогда баловался и арабами, и нишей, и мне показалось, что не стоит этого делать. Классический one-man show запорола моя жена, сказала, что не хочет, чтобы от меня так пахло, что пахнет дедушкой. Ну, бывает часто такое на старые ароматы, подобная реакция. И, ну, что я сделал? Я все раздал. Единственное, что у меня осталось, это Oud Edition, потому что... Почему? Давайте нанесем на себя. Про презентацию особо сильно говорить нет смысла, она такая же, как у всех One Man Show, только у кого-то она зеленая, красная, бесцветная, синеватая, черная. Сейчас еще вышел 24 карата, 24K, 24K. Она полностью золотая, здесь она коричневая, просвечивающаяся, 100 мл. Это Eau de Toilette, Volume 90 или 80? 80, наверное, написано, да? 80, наверное. Батч-код у меня 18E11. Я покупал его уже не помню где, по-моему, я покупал его офлайн в той самой сети. Это был Волгоград, Парфюм Декор. У них есть их местная сеть. И это было где-то в центре города, где-то в районе Аллеи Героев. И я там покупал, ну, почти все я и купил, в том числе Oud Edition. Стоил он, наверное, 1500, даже поменьше, наверное, где-то 1200-1300 рублей. Тогда обычно люкс стоил где-то около 4-4,5 тысяч. Ну, сейчас, соответственно, эти повысились, те повысились. Но я думаю, примерно такой же баланс примерно и сохраняется. Коробочка, флакончик точнее, такой же, как и в большинстве пауэрхаусов 80-х. Очень хороший распылитель. Вот, прям очень здорово распыляет. Хороший распылитель, ой, как он пахнет. Хороший распылитель, вот встроенная кнопка, очень часто тот же самый, например, Курос имеет такую же кнопку, Ted Lapidus имеет такую же кнопку, там Balenciaga вот имеет тоже вот такую же кнопку. Мне нравится, он навевает какие-то чувства о винтаже. Чем пахнет? Пахнет. При старте он пахнет, во-первых, он пахнет достаточно дорого. Он пахнет, наверное, называть его арабом все же не получится. Это будто бы такой арабско-европейский вариант арабского парфюма для европейского носа. Он пахнет удом, он пахнет ладаном, он пахнет свечой какой-то, немножко воском, он пахнет немного мыльно, я говорю про старт. Он пахнет дымом от свечи, он пахнет просто дымом каким-то, вот от костра, может быть, дымом. Он пахнет скипидаром, он пахнет немного железной дорогой. Это очень приятно. Это скорее аромат атмосфера, я бы сказал. Вот я его за последние года полтора не носил ни разу. У меня не попадалось этой атмосферы. Я даже не могу сказать точно, вот подо что его можно было бы надеть. Это, наверное, просто вот, ну, хочется его надеть. Это с точки зрения профиля звучания очень нишевый парфюм, он очень дымный, он очень горелый, он очень удовый. Ну, я бы сказал, что это вот запах костра, либо запах нахождения около костра. И я слышу свечи, я слышу какое-то, может быть, это аромат на глубокую осень, может быть, это аромат на зиму, может быть, это аромат на какую-то летнюю ночь, когда вы сидите вокруг костра с палатками и, там, не знаю, жарите шашлыки. Ну, вряд ли, наверное, жарите шашлыки. Здесь нет запаха шашлыков. Здесь скорее запах
запах самого кострища, может быть, это бренчали на гитаре мы в 2 часа ночи, в 3 часа утра, когда расходились, уже потухший костер, от него исходит вот небольшой вот этот запах, запах золы, запах угля, запах вот гари какой-то, немного он дымится, вот примерно это. Несмотря, кстати говоря, на то, что это совершенно не то описание, которое можно было бы встретить к классическому one-man show, этот аромат наиболее близок к классическому one-man show, нежели любые другие парфюмы этой линейки, когда немножко стихает вот эта гарь, он становится более мыльным, он становится более чистым, и я бы сказал, что это какое-то скипидарно-удовое мыло. Вот сейчас оно еще не пробуждается, но... Ну, вот, кстати, так пахнет зола от индийских палочек. Не сами индийские палочки, а вот дым с золой есть похожее, да. Может быть, если вы возьмете себе индийские палочки с названием уд, я думаю, примерно так же они будут пахнуть. Дальше, по мере развития, он становится более мыльным. Он становится чуть более сладким, потому что вначале это не сладко ни разу, это очень терпко, это очень горько. Он становится более мыльным, чуть-чуть добавляется сладости. Он становится, как я сказал, похож на удово-скипидарное, вот такое какое-то средство для бани, может быть. А еще глубже, когда... через 1,5, через 2, может быть, через 2,5 часа вы принюхиваетесь к своей руке, и вам начинает казаться, что он пахнет классическим one-man show, потому что другие ароматы ушли слишком далеко. 24 карата я еще пока не пробовал. Золотой ушел в сторону, как я сказал, вот условного куроса с индийскими благовониями. Красный – это вариация на тему золотого. Зеленый ускакал в далекие дали, я вообще даже не представляю, на что он похож, вот Emerald, который. И классический оставался как бы сам по себе до того момента, вот как вышел удовый. Теперь можно сказать, что это классический с добавленной нотой скипидара, с добавленным удом, с добавленным дымом. Представьте себе, что от классического осталось 10%, и все остальное это... описанные мною ноты, наверное, у вас примерно получится понять, как он пахнет. Вот тут уже сейчас начинает проявляться вот эта мыльная составляющая, она именно уходовая, она именно мыльная. У меня именно ощущение мыла, какого-то дорогого удово-скипидарного мыла. Это самое, из всех этих парфюмов, наверное, это самая нишевая история. При том, что я не знаю, сколько он стоит сейчас, но совсем недавно, с годик, может быть, с 1,5 назад, его можно было найти за те же самые 1,5-2 тысячи рублей. То есть он в цене особо не изменился. Не знаю, насколько это лимитка, потому что, когда я покупал, их презентовали в качестве лимитированных изданий, но покупал я это уже, наверное, года 4 назад. И... с того момента еще года 2 как минимум я видел их достаточно часто в рекомендации в подборках у себя, и никуда они не девались. Может быть, они выпускаются и сейчас. Я был бы рад, если бы они выпускались и сейчас. Потому что это совсем за недорого. Можно купить и приобщиться к какой-то действительно неожиданной для себя стороне парфюмерии, если вы до этого пробовали только какие-то свежаки, может быть, какую-то акватику и тому прочего. Сколько он живет на теле? На теле живет он долго. Единственное, если бы вы хотели, чтобы у вас на теле был уд, дым, смолы, скипидар, то это, минут 40, может быть, к часу. Потому что примерно через 10-15 минут просыпаются во всей своей красе мыльные нотки, и дальше, начиная с часа и где-то еще, наверное, часа 3-4, вы будете слышать скорее мыло, вы будете чувствовать какое-то вот такое, какое-то банное, может быть, даже будет чувство, когда вы вышли из бани или вышли, только что помылись, и вот какой-то такой аромат с определенным запахом, которым вы мылись, нанесли на себя, и вот от вашей кожи парит. Я бы сказал, наверное, что в итоге живет он на коже,
5 часов точно, 6 часов, скорее всего, тоже точно. До вечера он доживает. Другое дело, что захотели бы вы его на себе носить с утра, ну, наверное, уже к вам вопрос. Я бы сказал, что это очень ситуативный аромат, что это очень атмосферный аромат, что это аромат может быть на какие-то посиделки, пар в посиделке, может быть, это парфюм. Может быть, это парфюм на зиму, парфюм на прогулку, потому что греть он вас будет совершенно точно. Это греющий парфюм, это вот сейчас я прям чувствую мыло прям. Сколько мы с вами разговариваем? Минут 15? Я прям чувствую мыло, прям скипидар, такое скипидарное мыло. Интересно, интересно. Сколько я уже успел израсходовать? Примерно половину флакончика. Это все у меня ушло за зиму. Я его наносил на себя зимой. Ну сколько? Года 3 назад, наверное, 4. И зимой под куртку он греет, вот возникает какое-то ощущение костра, ощущение дыма, оно прям приятное, это чувство. Единственное, вы можете почувствовать себя каким-то охотником, каким-то зимним туристом или, может быть, жителем деревни, потому что, ну, там приходится таскать дрова, приходится там топить печь, вот вы ходите в, не знаю, в валенках, в тулупе, и у вас тулуп уже немного пропахся, да, знаете, там, когда вы сжигаете какие-то, не знаю, листву, какое-то старое дерево там глубокой осенью, вот это все пропах ваш тулуп, и вот вы в нем ходите, наверное, можно себя почувствовать лесником, можно почувствовать себя жителем деревни, можно почувствовать себя печником, может быть. В общем, прекрасный аромат, мне очень нравится, естественно, никуда девать я его не буду, он себе стоит у меня на полке и стоит. Носить я его буду, ну, очень ситуативно. Я думаю, учитывая, как я его ношу, он еще, наверное, лет 5, а то и 10 простоит у меня. Кушать не просит. Удовые ароматы я не сказать, что очень люблю. Это исключение. У меня немного парфюмов. Вот Уд Бергамот Джо Малоновский тоже написано хотя бы, что здесь есть уд. Вот и, наверное, и все мои удовые парфюмы, поэтому он закрывает свою какую-то определенную нишу. И тем он и хорош. Если у вас будут какие-то вопросы, задавайте. Со своей стороны рекомендовать могу совершенно точно. Для вашего кошелька это не будет каким-то ударом, и вы сможете узнать для себя что-то новое из парфюмерии, тем более такой бюджетный и, кстати, очень даже хорошо пахнущий. Я бы по его запаху ни в коем случае не сказал, что это бюджетный аромат, потому что мылом пахнут и в том числе достаточно дорогие парфюмы, и винтажные, и современные. Всем спасибо, хорошего дня, если есть вопросы, задавайте, пока.